еще подарок от нашей... От нашей девочки Жени, она расскажет нам стишок. Иосиф Бродский, от окраины к центру. Вот я вновь посетил эту местность любви. Полуостров заводов, парадиз мастерских и аркадиофабрик, рай речной пароход. Я опять прошептал, вот я снова в младенческих ларах. Вот я вновь пробежала малые охты сквозь тысячу арок. Предо мной река распласталась под каменно-угольным дымом. И спиною трамвай прогремел на мосту невредимо. И кирпичных оград просветлела внезапно угрюмость. Добрый день, вот мы встретились, бедная юность. Джаз в предместье приветствует нас. Слышишь, кругу предместье. Золотой дикселен в черных кепках, прекрасный, прелестный. Ни душа и ни плоть, чья-то тень над родным патефоном, словно платье твое дух подброшено вверх саксофоном. В ярко-красном кашне и в плаще, в воротнях, парадных, ты стоишь на виду на мосту возле лет безвозвратных, прижимая к лицу недопитый стакан лимонада, и ревет позади дорогая труба комбината. Добрый день, ну и встреча у нас, до чего-то бесплотно, рядом новый закат гонит вдаль огневые полотна. До чего-то бедна, сколько лет, а промчались напрасно. Добрый день, моя юность, боже мой, до чего-то прекрасно. По замерзшим хомам молчаливо несутся борзы, среди красных болот возникают гудки поездные. На пустое шоссе, пропадая в дыму редколесья, вылетают такси. И осины глядят в поднебесье. Это наша зима. Современный фонарь смотрит мертвенным оком. Предо мною горят ослепительно тысячи окон. Возвышаю свой крик, чтоб с домами ему не столкнуться. Это наша зима. Все не может обратно вернуться. Не от смерти ли? Нет, мы ее не найдем, не находим. От рождения на свет ежедневно куда-то уходим. Словно кто-то вдали в новостройках прекрасно играет. Разбегаемся все, только смерть нас от нас собирает. Значит, нету разлук, существует громадная встреча. Значит, кто-то нас вдруг в темноте обнимает за плечи. И полны темноты и покоя. Все мы вместе стоим над холодной блестящей рекой. Как легко нам дышать от того, что подобно растению, чьей-то жизни чужой, мы становимся светом и тенью. Или больше того, от того, что мы все потеряем, отбегая навек, мы становимся смертью и раем. Вот я вновь прохожу в этом светлом раю с остановки налево. Предо мной бежит, закрываясь ладонями, новая Ева. Ярко-красный Адам вдалеке появляется в арках. Невский ветер звенит заунывно в развешанных арках. Как стремительна жизнь в черно-белом раю новостроек. Отбивается змей и безмолвствует небо героик. Ледяная гора неподвижно блестит у фонтана. Бьется утренний снег, и машины летят неустанно. Кто-то новый царит, безымянный, прекрасный, всесильный. Над отчизной горит, разливается свет темно-синий. И в глазах у борзых шелестят фонари под цветочку. Кто-то вечно идет возле новых домов в одиночку. Значит, нету разлук, значит, зря мы просили прощения у своих мертвецов. Значит, нет для зимы возвращения. Остается одно, по земле проходить бестревожно. Невозможно отстать, обгонять, только это возможно. То, куда мы спешим, это ад или райское место. Или попросту мрак, темнота, это все неизвестно. Дорогая страна, постоянный предмет воспевания. Не любовь ли она? Нет, она не имеет названия. Это вечная жизнь, поразительный мост, неумолчное слово, проплывание баржи, оживление любви, убивание былого, пароходов огни и сиянье витрин, звон трамваев далеких, плеск холодной воды возле брюк твоих вечно широких. Поздравляю себя с этой ранней находкой, с тобою. Поздравляю себя с удивительно горькой судьбой, с этим небом прекрасных осин, с описанием утрации безмолвной толпой магазинов. Не жилец этих мест, не мертвец, а какой-то посредник. Совершенно один он кричит о себе напоследок.
Никого не узнал, обознался, забыл, обманулся. Слава Богу, зима, значит, я никуда не вернулся. Слава Богу, чужой, никого я здесь не обвиняю. Я иду, тороплюсь, обгоняю. Как легко мне теперь от того, что ни с кем не расстался. Слава Богу, что я на земле без отчизны остался. Сколько лет проживу, ничего мне не надо. Сколько лет проживу, столько дам на стакан лимонада. Сколько раз я вернусь, но уже не вернусь, словно дом запираю. Сколько дам я за грусть от кирпичной трубы и собачьего